В общем, не только Доболы пострадали от шторма, у нас тоже есть жертвы. Например, моя яблоня, видите, подсохла ветка. Казалось, она висит на последнем издыхании. И вот-вот рухнет. Придется сейчас ее подпилить. Ну яблоня старая, что поделаешь. Вообще удивительно, как она держится под таким весом яблок. Все-таки их очень много. И вторая жертва — моя теплица. Как это чинить, я не знаю, потому что это теплица очень широкая, эта штука металлическая. Ну, что-то придется думать. Из хороших новостей я купила гигантскую стремянку. Можно будет попытаться добраться туда. Сегодня большой день в моей дачной жизни. Я наконец-то закончила косить газон. Вообще сегодня был план начать ремонт на кухне, потому что я ее практически полностью освободила. Но когда на улице хорошая погода, прям не хочется возиться внутри. Вот. Скоро можно будет начать все это зачищать. Думаю, какой-то день у меня уйдет на то, чтобы снять старые обои, пройтись наждачкой. Все это очень грязно. И, ну да, потом начнем красить. А я, между тем, купила, Наташка, смотри, что я купила. У меня будет своя настоящая кухня. Я надеюсь, моя однофаза потянет, потому что я понятия не имею, сколько им здесь надо и как это работает. Все, что я помню, что у моей мамы была такая штука на даче, она была очень классная. Ну, конечно, там была такая старая советская, но я думаю, принцип-то не изменился. Электричество, нагревательный элемент, сковородка, еда. В общем, сейчас будем делать распаковку. Какая красивая у меня плита. Разве что дымит немножко. Но в инструкции написано, так должно быть. Ну, ух ты, всего. Ну, короче, вот так должно быть. Так. Давай делать это на солнышке. Ну да, я просто на солнышке, это нет. Это вот, отвлекаешь вообще. Так, я пробую первое в своем саду яблоко. Очень вкусно. Да? Очень кисло. Что, прости? Переоденусь. Да, конечно.
честь. Как-то она очень... Я думаю, что мы вдвоем должны. Да? Ломай. Привет. Вообще, ну... Так, внимание, остаюсь. Кор. Собрать кор. Так. Могут снять. Ну, если ты встаешь... Опа. Что, лестницу не собираем? Подожди, а лестница у тебя тоже новая, ее надо собирать. Ну, там немного, там. Ну, мы можем ее собрать, я с удовольствием. Да. Попробуем. Тут вот маленькая. Ну или нет, знаешь ли. Яблочко будешь? Это же вкус детства. Ну да, а я о чем? Я даже помню это вот чувство в животе, когда ты объелся такими яблоками. Мои же школки, которые растут